Здравствуйте, уважаемые раки! Рада вас приветствовать. Это расклад для вас на 2021 год. Посмотрим 12 сфер вашей жизни, как будут происходить события в этом году. Если что-то вас затронет, какая-то тема, пишите в комментариях об этом. Итак, 12 сфер жизни для раков. Ваша личность, ваши финансы, ваше общение, окружение. Это дом, недвижимость, семья, любовь, чувства, работа, здоровье. Это наши партнеры, кармическая задача на год, саморазвитие, карьерные вопросы, общество, которое нас окружает, и то, как мы чувствуем себя на протяжении этого года. Выпадает карта пятерка жезлов как карта вашей личности в этом году. Это обучение. Карта обучения. Вы, видимо, весь год посвятите тому, чтобы выйти на новый уровень. Это может быть обучение любого рода. Профессии, обретение нового опыта. Вы можете учиться общаться с людьми новыми, знакомиться, учиться. Вы можете учиться общаться в каком-то новом формате. Вы можете как-то расширять свои горизонты в плане поездок, посещать новые места. В общем, все новое для вас в этом году, и ко всему вам придется привыкать. Это, скорее всего, будет не очень легко, поэтому пятерка жезлов, она и трудная, потому что мы оказываемся в новых обстоятельствах с новыми людьми, и нам нужно приспосабливаться. Пятерка жезлов – это у нас некоторые ограничения, особенно ограничения для того, чтобы выразить себя. То есть мы хотим как можно быстрее достигнуть каких-то высот, научиться всему, а не получается. То есть нужно все время до мелочей все проверять, нужно идти к цели, нельзя, допустим, позволить себе расслабиться и так далее. То есть некоторые ограничения все-таки будут, и может быть не так быстро все будет, как хотелось бы. Но все-таки эта карта хорошая, это карта роста, выхода на новый уровень, а жезлы это всегда движение, это всегда хорошо, да, это всегда расширение возможностей, улучшение и так далее. А теперь давайте посмотрим, что ждет в финансах. Выпадает карта Солнца вам в финансах. Ну, это уже говорит о том, что здесь у вас все в этой сфере будет очень даже хорошо. Скорее всего, здесь может появиться какой-то человек, какое-то солнце, да, который вас может сопровождать в этом плане. Может быть, вы вместе будете с кем-то зарабатывать, может быть, он будет для вас примером, может быть, это какой-то партнер такой крупный, в плане вместе будете зарабатывать, или может быть, это клиент какой-то, который будет вам как бы большую сумму за год приносить, да, вот именно в ваших заработках. Может быть, здесь начальственная должность какая-то, которая тоже даст вам повышение работы, повышение зарплаты. То есть здесь действительно очень даже хорошие перспективы в финансах. Скорее всего, здесь прояснится что-то с вашими финансами. Может быть, были какие-то сложности, они теперь уйдут обязательно. И еще, знаете, будет такое ощущение, что вы счастливы тем, что можете зарабатывать. То есть, может быть, вот эти заработки – это подтверждение того, что вы на что-то способны для вас. Да? Это как ваша гордость. Это как, знаете, ощущение себя на высоте. Вот благодаря тому, что вы зарабатываете, вы можете уважать себя сами, и вас уважают другие люди. Ну и вообще карта Солнца – это семейная карта. Может быть, то, что вы зарабатываете, вы вкладываете в семью, да, или это как бы общий такой кошелек с членами вашей семьи. А теперь карта общения и знакомств, карта поездок. В общем, здесь у нас информация и передвижение.
Здесь выпадает карта повешенная, то есть будет, скорее всего, мало возможностей для того, чтобы куда-то поехать. Может быть, вы большего хотели, да, и будете чувствовать себя связанными по рукам и ногам. Может быть, будет много работы, да, и вот такое ограничение в том плане, что не хватает времени, может быть. Ну и также ограничения могут просто быть от внешних факторов, ну, допустим, там запрет какой-то на уровне государства. Также здесь, так как эта ситуация у нас связана с близким окружением, братья, сестры и так далее, здесь какие-то ситуации могут быть зависшие, то есть не решается, может быть, какой-то вопрос в отношениях, или, может быть, вы хотели бы, чтобы отношения были теплее, чтобы была какая-то близость, а ее нет. Повешенный, конечно, карта зависимости, то есть очень часто мы зависим от своего близкого окружения, и это может нас тяготить. И мы хотим свободы, мы хотим сами больше зарабатывать, мы хотим как-то чувствовать себя самодостаточно, да, и нам вот эта зависимость может не нравиться. Так, здесь еще может быть, знаете, такое ощущение, что от вас потребуется какая-то жертва в плане помочь, допустим, близкому кругу, помочь братьям, сестрам или помочь тем людям, с которыми постоянно общаетесь, в чем-то себе отказать, им помочь. Также здесь еще может быть изменение взгляда на свое близкое окружение. Может быть, вы посмотрите новыми глазами и как-то отдалитесь от тех людей, с которыми привыкли общаться. Может быть, вам хочется побыть в одиночестве и не хочется общаться слишком. Может быть, вам нужно набирать энергии, да, слишком много вы ее тратите здесь. Так, посмотрим. Это, кстати, тоже карта же у нас обучения. Может быть, очень много времени на обучение тратите, что вам даже некогда встречаться с друзьями, с близким кругом. Так, 4-й дом у нас как раз Иерофант, 4-я карта. Но это карта недвижимости, это карта семьи и безопасности семейной. Все, что самое лучшее только может быть для дома, для семьи, для недвижимости, в этой карте есть. Карта у нас также говорит о том, что вы будете себя чувствовать защищенно дома, вы будете чувствовать себя стабильно, будут деньги, будет безопасность, вас будут в семье уважать, и вы решите все материальные вопросы. Если хотели приобретать недвижимость, этот вопрос тоже может как-то продвинуться либо в этом году, либо вы будете прям вот целенаправленно к этому двигаться, да, но скорее всего даже вот в этом году может вопрос решиться. Если были какие-то кредиты, да, тоже здесь выплаты, все вовремя, все в порядке. Может быть помощь от мужчин, от отца, может быть ситуация замужества для тех, кто не в паре, для женщин, да, то есть это приходит мужчина в дом. Ну, замечательные такие карты выходят на сферу недвижимости, сферу семьи. Здесь как раз все, что нужно. Больше и пожелать нельзя. А теперь сфера любви. Здесь выпадает король жезлов. Это карта лидерства. Это карта, когда мы проявляем инициативу при знакомстве. Это, знаете, когда у нас любовь не кончается, когда она вот как-то постоянно... Есть такие люди, которые влюбятся, и через некоторое время у них чувство проходит. А вот это постоянное чувство. Вот говорят, что король жезлов, по силе вот его чувства можно сравнить с тлеющими, как бы с тлеющим деревом, да, когда сверху вроде бы огня нет, а внутри оно может там днями гореть, да, пока оно полностью не сгорит. Так вот, вот так же чувство не выпускает наружу король жезлов, но они у него внутри, и они у него постоянные. Вот точно так же вы будете себя чувствовать в любви, в своем хобби, в своем любимом деле. Точно так же у вас будет хватать энергии, и вы будете ее распределять
на то, чтобы заниматься любимым делом, на то, чтобы, может быть, заниматься с детьми, если у вас либо деятельность связана с детьми, либо, может быть, свои дети, которым нужно уделять много внимания. Ну и, конечно же, любимый человек, да, то есть постоянное чувство такого тепла, счастье внутри и желание позаботиться о близком человеке. Или близкий человек вот точно так же к вам может относиться. Очень хорошая карта. Вот для женщин особенно, да, вот и здесь мужчина. То есть здесь мужчина для любви и, видимо, заканчивается все браком. Работа, здоровье. Опять старший аркан выпадает. Очень важный год для раков. Вот здесь у нас уже 4 старших аркана, а мы только 6 карт открыли. Сфера здоровья и работы тоже очень важна. Это наши каждодневные привычки. Все должно быть умеренно. Мы должны правильно питаться. У нас должна быть обязательно, может быть, какой-то режим, да, обязательно определенный набор продуктов. Чтобы здоровье было хорошим, нужно соблюдать вот эти все меры. Может быть, режим какой-то по часам должен быть. Также вот по карте умеренность можно, знаете, как-то сдержанно себя научиться вести с пищей, да, то есть, может быть, откладывать. Вот, допустим, вы привыкли кушать, ну, допустим, сразу как проснетесь, а вам нужно будет научиться откладывать это, ну, допустим, там на 2 часа вперед или до обеда учиться не кушать. То есть вот здесь вот как-то, может быть, таким образом поступать будете. Также здесь ситуация осторожности. Если будете какие-то диеты начинать, по-новому питаться, очень осторожно нужно действовать, потому что могут быть потом такие необратимые последствия. Также здесь ситуация, когда нужно будет проявлять терпение, спокойствие, стараться мириться с теми людьми, с которыми, может быть, конфликты, да, ради собственного здоровья, ради того, чтобы вам же было хорошо. Если говорить про работу, здесь тоже ситуация такая, что приходится вживаться в коллектив, приходится примерять какие-то стороны между собой, да, не допускать конфликтов, понимать других людей. А также карта — это способности. Может, какие-то новые способности у вас откроются, и вы можете какое-то повышение на работе получить или как-то поменять деятельность к лучшему. Еще это карта отдыха, это карта отпуска. Может быть, нужно побольше отдыхать в этом году, восстанавливать силы. И еще очень часто карта рекомендует обращаться за советом к людям, которые вот разбираются в чем-то таком, что вам необходимо, да, какую-то консультацию, допустим, получить. Так, в принципе, очень хорошая карта и для работы со здоровьем вместе. Так. Партнерство. Посмотрите, карта мир выпадает. Раком это вы найдете такого партнера, который просто вам идеально подходит, как ваше второе я, как половинка, да. Здесь действительно кульминация. Это осуществление вашей мечты. Вы найдете свой идеал. Если же с вами рядом уже такой партнер есть, то ваши отношения как-то так будут разворачиваться, что вы поймете, насколько этот человек вам подходит. Здесь вот может быть в паре какое-то достижение. Это может быть заключение брака, это может быть, ну, для кого-то, кстати, встреча, да, для начала, для кого-то это заключение брака, для кого-то это зачатие или рождение ребенка, переезд на новое место жительства, да, расширение в плане недвижимости, может быть, вот вашей общей. То есть все, что угодно, все, что меняет вашу жизнь. Здесь действительно благодаря партнеру получается такая перемена в жизни, благодаря которой вы совершенно в новых условиях оказываетесь, а может быть даже и совсем другой человек. То есть именно партнеры здесь оказывают такую поддержку. Кармическая ситуация, туз мечей выпадает. Вам именно будет даваться какая-то ситуация, какой-то шанс, который нужно будет обязательно использовать. Эта карта обещает нам победу, обещает триумф.
Поэтому, если вы не воспользуетесь этим шансом, то очень многое здесь можете потерять. Это может быть знакомство, это может быть принятие какого-то решения, новая работа, новый проект. В общем, там, где вам потребуется какая-то решимость, сила, когда придется выбирать, когда придется что-то разделить, может быть, отделить что-то от чего-то в своей жизни, да, вот может быть абсолютно любая ситуация, но только та, которая важна для вас. Вот сейчас у вас, допустим, какая-то проблема есть. И вот в течение года придет шанс, чтобы ее решить. И нужно сразу же им воспользоваться. Это и есть ваша кармическая задача на год. Самообразование. Выпадает императрица. Уже из 9 карт у нас 6 карт старших арканов, плюс еще туз. Это вообще удивительный год для раков, конечно. Полностью меняется ваша жизнь. И для самообразования выпадает карта императрица. Здесь может быть ситуация, когда вам придется контролировать себя, предпринимать какие-то действия очень активные, быть практичной. Может быть, нужно будет принимать помощь от других людей, от влиятельных лиц, может быть, придется принимать помощь для того, чтобы вот что-то изменить в себе, пойти учиться или еще каким-то образом тут менять себя, менять свою жизнь. А также эта карта очень часто женщины, да, или матери, или возлюбленной, которая нас, помогает нам меняться. Либо она пример для нас, либо она советы какие-то дает, либо оказывает материальную поддержку для того, чтобы мы, допустим, могли учиться, как-то себя внешне изменить. Еще на что-то, может быть, нужны нам деньги, и нам дают возможность люди, которые рядом с нами. Посмотрим. Оставшиеся сферы – это наша карьера, ваша карьера, раки, 5 мечей. Пятерка идет на ваш 1-й дом, 5 идет на 10-й дом. Это вот, видимо, сферы, в которых будет больше всего перемен. И вам, конечно, наверняка здесь будет нелегко. Вообще 5 мечей – это у нас карта, считается очень сложной, конфликтной. Возможно, именно вот в плане карьеры будет очень тяжелый год, возможно, придется менять даже место работы как раз из-за какого-то конфликта, может быть. Или здесь может быть какое-то увольнение, или может быть какая-то ситуация, которая не дает реализовать вам какие-то свои планы. Люди какие-то могут просто вмешаться, да, и не дать вам реализовать ваши цели. Но смотрите, видите, здесь на картинке изображен такой парусник, который уже вышел в море. То есть это все к лучшему. То, что не получается, да, то, что уходит, это как раз на благо. Это дает вам возможность реализоваться в другом. 5 мечей, она астрологически связана у нас с Венерой в весах. Весы и Венера в данном случае говорят о договоренностях о каких-то, о новых обязательствах, то есть об отношениях с обязательствами. Может быть, получится так, что вы нарушите какие-то обязательства, либо те люди, от которых ваша деятельность зависит, они как-то себя поведут некрасиво, да. Вот здесь самое главное, будьте внимательны, если вы подписываете какие-то документы в этом году, проверяйте все очень хорошо, потому что, допустим, возьмете на себя какие-то лишние обязательства, а с вас потом будут спрашивать. Или, допустим, материальную ответственность какую-то вам пропишут в договоре, а вы не обратите внимания, потом придется выплачивать. Или даже вообще там в суд, допустим, могут подать, или еще что-то такое. То есть будьте осторожны. В карьере, конечно, здесь сложно, но здесь может быть и ситуация, которая вас продвинет в этом плане, да. Может быть, конечно, придется как-то решать проблемы, которые в этой сфере возникают. Может быть, знаете, это просто цели, которые вы ставите, они очень сложно достижимы будут в этом году. То есть это не обязательно конфликт, да. Все-таки у нас карьера – это цели наши, сфера наших целей. Может быть, просто такие цели, что очень сложно их достичь, потому что мы еще пока учимся только.
Но вот с нами рядом есть люди, которые готовы нам помочь, дать совет, поддержать, научить. Это действительно люди, на которых нам стоит опираться, да, и вот не зря эта карта оказалась вот между мечей. То есть, чтобы не было проблем, нужно, во-первых, советоваться с мудрыми людьми, их поддержкой заручиться. Во-вторых, самим быть мудрыми, не спешить. И вообще эта карта традиционная. Может быть, сейчас вот именно новое, ничего не нужно начинать. Да? То есть нужно сначала закончить старое, закончить обучение, как-то войти как-то в колею, да? Не начинать пока новых проектов. И тогда все будет в порядке. Потому что вот у этого иерофанта есть ключ, да, то есть он нам поможет. 11-я сфера – это наше окружение, это общество людей, которые нас окружают. И этот иерофант говорит нам, что будет к нам участие, будет понимание с людьми, которые нас окружают. Или кто-то будет нами руководить, кто-то будет нас поддерживать. Может быть, какие-то формальности надо будет соблюдать с этими людьми. Может быть, из семьи кто-то будет, да, может быть, даже дальние какие-то родственники будут участвовать в наших делах. Ну, допустим, что-то у нас не получается в карьере, они нам оказывают поддержку, и вот мы уже свое, как бы, сложное вот это время как-то прожили, улучшили как-то свою жизнь благодаря вот тем людям, которые с нами рядом. Теперь наше состояние внутреннее, психологический комфорт. 10 мечей. Но здесь может быть состояние усталости, здесь может быть состояние, когда мы боимся что-то оставить, боимся что-то потерять. На самом деле эта карта хорошая, светлая, да, все желтенькое, голубое небо, человек лежит, отдыхает, все убрано, да, весь урожай, сено в стоге и так далее. То есть здесь, по сути, просто окончание периода какого-то. Пока еще не началось что-то новое, да, а только заканчивается старый период. И, может быть, в это время мы можем испытывать страх, что будет в будущем, нам неизвестно. Да? Перед нами вот вопросы становятся, а что дальше? А как я буду жить? А чем я буду зарабатывать? А с кем я буду общаться? И так далее. И вот это состояние, оно, конечно, трудное может быть. Но в то же время мы будем чувствовать и удовлетворение, что мы сделали все, что могли. Просто нужно подождать, просто нужно отдохнуть, просто нужно набраться сил до нового периода. И вообще, смотрите, здесь очень много сил уходит на то, чтобы привыкнуть к новому, на то, чтобы зарабатывать, на то, чтобы учиться. Очень много сил уходит на работу. В принципе, такой очень напряженный год. Конечно, нам нужно закончить все дела, все циклы завершить, да, и чтобы нам на все хватило энергии. Поэтому почаще нужно отдыхать и ни в коем случае не впадать в какие-то состояния сомнений или, в общем, любых состояний, которые вот заставляют нашу энергию утекать. Наоборот, нам ее нужно копить, поддерживать в себе оптимизм, веру в будущее и опираться на тех людей, которые с нами рядом. Вот такой ваш год получился, дорогие раки. Пишите свои комментарии, пишите на мои контакты, если хотите свой расклад. Желаю отличного 2021 года, здоровья, счастья вам в личной жизни и, конечно, улучшения в финансовой сфере. Всего вам доброго, до свидания.